Всем привет, дорогие друзья! Привет! Вы на канале Рада Жизни, в гостях у Леонида и Анастасии Мартеловых. Сегодня актуальное видео, я считаю, полезно будет всем, для себя, для близких, для младших, для старших, для всех. Видео про кашель. Нина, между прочим, мы у нее спрашивали, там у нас бабушка заболела, и мы спрашивали у нее рецепт, как помочь бабушке. Она говорит: есть один рецепт, а мы такие: давай запишем видео. Вот, так что на эту тему мы решили записать видео. Нина, расскажи, пожалуйста, про какой кашель? Каша, честно, более популярная, есть два большие типа, но еще есть больше. Но в этом видео я только два типа, которые более популярны случится. Кашля от простуды. Например, часто случится сезон зима и весна. В таких ситуациях человек как чувствует? Во-первых, жидкость от кашля немножко прозрачная, или могу сказать зеленая, или жидкость уходит от кашля. И еще плюс в кашле жидкости много пены есть. Даже бывает ситуация немножко в горле болит. Или даже бывает, знаешь, такая ситуация, когда что ты говоришь, а жидкость в горле, ты слышишь эту жидкость от горла. Более легче выкашлять эту жидкость. Даже ситуация немножко голова болит, или очень важная ситуация, то, что нос забитый. Нос. Забитый. Еще бывает жидкость, как на сопля. Сопля прозрачная или зеленая уходит от носа. Или человек боится холодно, или совсем чувствует, как называется, мурашка. Озноб. Да. Даже человек очень трудно потеет. Смотри на язык, налет, немножко тоненькая, налет, немножко тоненький белый. Это у бабушки такой белый налет сейчас. Да. Часто случится сезон зима и весна. Именно зима и весна случится часто именно это типа болезни. Но второй болезнь немножко совсем отличается. Например, второй типа от того, что воспаление или плохо жидкости, или все внутри воспаление, не только от легкого, возможно, от пищевой системы тоже бывает. Но эти симптомы часто видно через какой симптом. Во-первых, жидкости более желтые. Так. Налет желтый, более желтеет. Нету жидкости или сухие бывает. Сухой кашель, когда нет. Жидкости более клей, густой, даже трудно выкашляться. Горло болит, важно, горло болит. Голос немножко, знаешь, как такой хриплый, да, такой кашляет. И чешется горло, даже бывает сушить горло, тоже хочется пить постоянно. И воспаление, например, температура в это время тоже появится температурами. Или крутит голова, даже бывает голова болит. Но желтый налет и плюс иногда язык становится краснеет. В такой ситуации случится, например, часто случится с весна, не с весна, лучше больше всего с летом случится такой момент. Поэтому это видишь, если через симптом уже четко выяснится, первый типа боится холодно, все наоборот, слабости от холода и сопля. Это сейчас, в этом видео я даю 5 рецептов из очень популярной продукты. Или все, может быть, каждая семья есть, называется чеснок. Лечится первый типа. Второй типа у нас будет другое видео, которое буду рассказывать. Просто в это видео, чтобы рассказывать, больше люди знают, как у них отличается два типа. Поэтому сегодня я буду 5 рецептов. Во-первых, рецепт от чеснока. Как сделать? Свежий чеснок, 1 зубка чеснок, держаться во рту. Иногда чуть-чуть кусать, чтобы сок потихоньку ушли. Именно, например, 1 чеснок, зубки чеснок в день хватит. И важно то, что когда вы глотаете это острый сок от чеснока, потихоньку чуть-чуть глотаешь. Чеснок мы не глотаем, мы глотаем сок. Сок от чеснока, да. Что они делают? Это рецепт для тех людей, которые горло чешется, во-первых. Или бывает горло такое плохо чувствует.
Чеснок сам по себе очень хорошо убивает микробы. И чистите воспаление сейчас. Даже чистите, где трубку немножко, например, масло от чеснока очень лечебно дает иммунитет. Поэтому именно первый рецепт, который свежий чеснок во рту держит, это для того, что горло чешется. Даже немножко дыхание системы начинает чесать, хочет кашлять. Такой момент очень хорошо подойдет. Но все равно именно этот рецепт тоже, не прямо помогает, но как-то иногда тоже действует на низкое давление. Пищевая система не очень хорошо, например, плохо переварить еды. Даже бывает, ходишь в туалет по-большому, очень трудно. Еще бывает сердце проблема, как на трубку воспаление, например, на дыхание системы начинает как отдышка начинать. Даже бывает с печенью проблем, с сахарный диабет, с воспалением на почке. Все помогает. Но я сказала, помогает, но не то, что лечится. Лечит, да. То есть это дополнительный такой вот эффект да. чеснока. Но вопрос, дорогие люди, если серьезное воспаление желудка или желчные пузыри, но этот рецепт не идет. Понимаете? Проблема с желудком и с желчным пузырем. Воспаление. Если воспаление есть. Или камушки, или воспаление на желчные пузыри, или это, как называется, воспаление ясма в желудке. Язва желудка. Так нельзя. Второй рецепт, это называется чесночный, не супик, вода. Как сделать? Чеснок 7 до 8 зубки. Если ребенка, можно 2 до 3 зубки сделать. Подавить их немножко по-маленький, размер, чтобы открылось. И поставить в миску маленькая тарелка, немножко вода добавить, например, полчашка вода добавить и парить на пару. То есть 20-30 не просто на огонь поставить, а водяная баня, да? Да, пару. Воду поставить в горячую и греть. Да. Так. И когда ждешь, когда она холодная, и сразу выпить. 2 раза в день. Если очень сильный кашель, попробуй 3 раза в день. Тепленьким пить или холодным? Холодный виден. Даже не холодный, я могу сказать теплый просто. Теплый, я всегда холодный не советую, да. Постарайтесь то, что именно это рецепт для людей кашля от холода. Например, сопля или жидкости белой, прозрачной уходит, белый налет и чувствует холода. Можно использовать этого. А пить вместе с чесноком или чеснок надо убрать? Все можно выпить. Вместе Потом чеснок выше давили по маленький размер можно. После пара чеснок становится сладкий. Как если супик добавить чеснок зубкой, ты не режешь, все равно станет сладкий. Хорошо. Поэтому влияние на желудка не будет сильное. Но тоже здесь. Ребенок тоже можно 2 до 3 зубки. И тоже 2-3 раза в день. Да. Обычно 2-3 дня уже все. Хорошо. Такой вопрос. До еды, после еды? Я вам советую, если желудка проблем, попробуйте после еды. Если без желудка проблем, можно перед едой. Для ребенка советую лучше после еды, полчаса до часа. Хорошо, а противопоказания тоже, если есть язва желудка или желчекаменная болезнь, да? Да, лучше нет. Но, честно говоря, ситуация то, что этих рецептов не то, что именно лечится. Кому-то, возможно, подходит другой. Поэтому я вам дала 5 разных. Поэтому вы попробуйте, кому, может быть, подходит. Это то, что 1000 лет, столько лет от человеческого опыта хранило это знание. Не обязательно то, что от доктора, нужно обязательно объяснение есть. Много вещами объяснений нет, но действие очень хорошее. Например, 1000 лет назад мы не знали электрически, но не значит, у них нет. Поэтому то же самое же сейчас. И мы не знали, как оно на самом деле как действует, но результат дает. Ну да, просто мы все время делаем акцент, что мы даем рекомендации, что все равно вы, если немножко не доверяете или как бы вам хочется проконсультироваться, даже нужно проконсультироваться с лечащим врачом, либо к тому человеку обратиться, к специалисту, которому вы доверяете. Если у вас есть какие-то сомнения, или так будет, может быть, лучше для вас. Дальше третий рецепт и чеснок и сахар. Это более вкуснее. Попробуй чеснок 30 грамм и плюс сахар. Это уже, например, по своей вкусу, может быть 10 грамм. 30 грамм чеснок и 10 грамм сахара. А потом добавить 200 миллилитров воды. Так. И кипятить их. Обычно нам 7 минут до 10 минут.
чеснок, если вы можете, можно немножко давить и резать маленький размер. А потом попробуйте 3 раза в день. Я сейчас дала дозу за 1 дозу. Это 1 раз, да, выпить? Да, потом 1 еще раз сделать? Да. А можно сразу сделать на весь день? Можно, а потом греет, более теплые пить, не очень можно. холодное пить. Хорошо. И попробуй 2 до 3 раза выпить дозу. Но обычный курс 2 до 3 дня. Хорошо. Так, отлично. А сахар белый можно брать или коричневый лучше? Это лучше, смотрите, если человек, который сахарный-диабет, можно без этого. А мед? Мед можно лучше не заменить, потому что это, как специальный рецепт. Мед иногда мед травяной лечебный чай с медом хорошо, иногда нет. Из-за чего? Мед иногда наоборот делает, убирать лечебный часть от трава. Иногда помогает, иногда наоборот. Поэтому мы называется, если человек отравленный от еду какой-то, сразу пить мед, потому что мед помогает вычистить или химические реакции, выделить этих ядов снаружи. Здорово, замечательно. Так, это был какой у нас рецепт? Это 3 рецепта. Это тоже, это рецепты четко для первый тип, который жидкостью ходит прозрачный, боится холодно, замерзали это типа. Даже могу сказать, с первого типа люди, которые используют антибиотики, совсем не помогает. Поэтому если у вас эти кашля, антибиотики не помогают, быстро поменять, потому что антибиотики не подходят именно это типа полезный, именно кашель. Наверное, 4. 4 это рецепт, называется сушеный чеснок. Можно порезать чеснок зубкой, потоненькая, полосочки, да, и сушить их. Как сушить? Можно в сковородке, сухой сковородка, чуть-чуть жарить или сушить. Маленький огонь, не то что перегрели, уже черный, немножко желтеет, уже твердый и все. А потом молоть их или давить их по маленьким размерам. Так. А потом, например, на обычные 3 до 4 штуки за 1 раз сушить. Можно сразу сушить много, а потом, когда выпьете, именно столовая ложка, это порошок чеснок, да. Плюс, например, я часто 1 или 1,5 чайной ложка с коричневым сахаром. Так. Давайте налить кипяток, полчашка. Мешать полчашки, а потом мешать и сразу выпить 2 раза в день. Ого, это такая ядреная смесь, да? Чеснока, столовая ложка. Во-первых, когда чеснок именно жареный, сушеный, у чеснока жареной этой части уже почти все ушли. Поэтому она сама по себе не будет острой, даже наоборот сладкой, еще плюс с сахаром коричневым. Хорошо, интересно. Обычный курс 2 до 3 дня подряд пить. Так, и сколько раз в день пить так? Обычно 2 раза. 2 раза в день. Да, если очень тяжелый болезнь кашля, можно попробовать 3 раза, но 2 раза уже достаточно. Хорошо, и последний рецепт какой? Последний рецепт, но будет интересно, потому что это нужно использовать именно свежий чеснок. Так. Как сделать с ним? 1 зубкий чеснок давить по маленький сок ушли. И попробуй кратать место, у нас будет картинки под ногами, в самом низу эта точка, связь с почками, называется юнчуэньши. Кратает туда и клеит наклейки, что-нибудь закрывается, мотать. Но это нужно аккуратно, потому что чеснок сам по себе печет. Поэтому, если вы кратываете не очень долго, оно потом ожог начинается. Обычно мы это по меру, сам контролировать. Можно 1 раз в день, каждый раз 2 часа, или можно меньше. Это по своим чувствам. Если уже печет. Очень печет, то снимаете, конечно. Да. У нас будет картинки, где находится эта точка. То есть я правильно поняла, что мы берем зубчик чеснока, раздавливаем его, чтобы он был мелкий, да? Вместе с соком, прям, да? Мы берем часть этого чеснока, прикладываем на эту точку и заклеиваем пластырем. Да. Правильно, да? Хорошо. Но важно, надо контролировать. Если очень печет, снимаете. Да, чтобы не было ожога. Если я сам по себе, я очень терплю печет, поэтому я могу терпеть 2 часа. Это уже если человек, например, не может терпеть, очень сильно печет, снимаетесь. 2-й день тоже кратовый, например, сколько вы можете терпеть, но не надо сильное влияние на кожу. Конечно, да, даже если вы немножко подержите, но выдержите там 15 минут, это уже будет хорошо, если вы не сделаете. Главное, чтобы вам ожога не было. Это рецепт можно, если вы не можете поделить это
от холода заболела или от воспаления заболела, это кашля. То есть Швел можно использовать. Вот этот способ можно использовать при любом кашле, Да. когда вы не можете понять, какой у вас тип кашля, откуда взялся. Да. Так, я хотела спросить про, я всегда стараюсь спрашивать про возраст. То есть можно детям с какого возраста и до Дети, какого? честно говоря, от 6 лет, от 6 лет. С 6 лет можно, Да, 6 да? лет, да. Хорошо. А старики, например, до возраста можно без ничего этого, потому что чеснок совсем безопасный, даже мы часто кушаем. Да. А ты говорила другой какой-то рецепт. Ты говорила, как-то варить его надо, чеснок или нет? Это если еще один рецепт, это я сама себе, когда я маленькая. Но если вы хотите, тоже можно попробовать. Целые зубки чеснок, не зубки, целая голова чеснок. Головка чеснока, да? Снимать кожу и парить на пару, например, 20 до 30 минут, чтобы оно было мягкое, а потом давить их. Добавить чуть-чуть мед. Или можно немножко коричневый сахар, мешать и за день кушайте. За один день? Это для человека, который не дуже жуткая проблема. И за один день вы кушаете. И теплый, лучше теплый кушать. Это могу сказать, это то же самое, как то, что я вам сказала, этих рецептов. Тоже, да? Тоже, но Похоже. просто тоже чуть-чуть больше, тоже сильнее. Я этот рецепт давала один человек на фестивале Тавале в этом году, в прошлом году. Да, да. И он уже мучает полмесяца, и мучает кашель, ночью не может никак спать. Да. У них эти фаер-шоу начинается, но у него силы нет из-за того, что вечером не может спать от кашля. Использовала антибиотики, ничего не помогла. А потом я спрашивала, что случилось, ты что-то простудила или что-то? А он сказал, он сидит в машине, прямо кондиционер дует целая дорога на него, прямо между груди. Поэтому я это поняла, четко могу поделить, то, что от холода, простуда начинается кашель. Конечно, антибиотики не будет помогать. А он за 2-3 дня сказал, наверное, тогда я еще банки на него действовала, на руками поставила. Но сказали, первый день, после 24 часов, он сказал, я так хорошо спала, давно не было так. Здорово. А потом начинается выздоровлять, даже редкий за денек слушать то, что он кашляет. Хорошо, так, если вы не против, друзья, я уточню. Вот это последний рецепт, который мы не планировали давать, да, но ты рассказала. То есть мы берем целую головку чеснока, Да. мы ее чистим от шелухи. Да. То есть каждый зубочек мы должны почистить, правильно? Да. Я часто делаю так. Если у вас дома есть такой сеточки железные, Да, сеточки, да. просто поставьте это чеснок наверху и внизу чуть-чуть вода, и закрой крышкой и парить 20 до 30 минут. Это лучше для тех человека нету желудка проблем, потому что эта доза уже, если вы замечали, выше, чем всех, то, что я вам советовала. Хорошо. Это мне подошла, когда я маленький, сильный кашель. Я даже помню, мама каждый раз специально пойти в Лену купить большой чеснок ради меня это сделать. Здорово. Ну хорошо, я надеюсь, все разобрались с рецептами, я вроде разобралась. Вот, так что пробуйте, выздоравливайте, если у вас есть какие-то проблемы с кашлем. И желаем вам здоровья, процветания и успехов. Записывайтесь на консультацию к Нине. Я всех агитирую всегда, потому что я за индивидуальный подход к лечению вообще. На канале у нас больше все-таки профилактика здоровья, а не лечение. Вот. И если есть какие-то вопросы, не стесняйтесь, записывайтесь. И будет вам, надеюсь, лучше. Все, друзья, до новых встреч. Пока. Дорогие друзья, благодарим вас за то, что вы посмотрели это видео. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, жмите колокольчики, чтобы не пропустить новые видео. Мы желаем вам радости в жизни.